Ну а мы что делаем? Мы, наверное, опять будем здесь ставить эту стену. То есть делаем двойную работу. Что до нас сделали? Ставим, наверное, примерно здесь стену. Может быть здесь. По чертежам посмотрим. Будем ставить здесь стену. И здесь будет это у нас санузел. Итак, здесь планируется. Здесь будет в углу машинка. Здесь будет умывальник. С этой стороны здесь будет примерно унитаз. И здесь будет что? Душ. Душевая кабинка. Вот так. А это все остальное пространство уйдет нам на кухню. В общем, где-то так. Конечно, воняет канализацией и чем-то непонятным в квартире. Страшно. Очень страшно. Ну, да. Ух. Да, запах канализации. В общем, так. Потом посмотрим. Ага, еще что. В планах. Мы открываем дверь. Сейчас покажу. Открываем дверь. И здесь получается вот сколько занимает место открытые двери. Очень много. Получается нерациональное использование пространства. Здесь мы не можем поставить ничего. Ух, пыли сколько, страшно много. И мы, в общем, сейчас думаем, чтобы перенести эту дверь вот сюда. Убрать эту стенку. Дверь перенести вот сюда. Чтобы здесь была вот стенка, вот такая. То есть примерно будет это с этой стороны. И мы здесь сможем поставить, и с этой стороны сможем поставить, и с той стороны сможем поставить стенку, мебельную стенку. В общем, пока что так. Будем наблюдать дальше за ремонтом. Всем спасибо.